Посадить дерево легко, а вырастить его сложно. Быть человеком или личностью решать только тебе. Каждый выбирает свой путь. Мы выбрали здоровую жизнь и никогда не упускаем возможность творить добро. Именно от моего поколения зависит дальнейшее существование нашей улицы, любимого города, нашей дорогой страны России. В этом году проводится акция «Лес Победы», и мы с большой гордостью принимаем в ней участие. Данная акция посвящена участникам Великой Отечественной войны, и мы от всей души хотим поблагодарить ветеранов нашего микрорайона Черепанову Веру Михайловну, Гнусина Михаила Николаевича. И продолжаем озеленять нашу улицу текстильщиков, следуя примеру этих замечательных людей. Именно Вера Михайловна организовала высадку деревьев в сквере, который был уничтожен в годы Великой Отечественной войны. А в 1947 году этот сквер был рожден во второй раз. Для меня радостно находиться здесь и сейчас, помогать решать проблемы окружающей среды в год экологии, оставлять в памяти родной улицы частичку себя.